Коленька, Колек, Кол, Колдрак, я не могу! Отстань! Есть! Прошло уже целых 3 дня, с тех пор, как мы расстались. Я, конечно, обещала ждать тебя из армии, но не думала, что это будет так долго! Я не могу! Отстань! Есть! От скуки позавчера пошла на танцы, но не дошла, так как встретила твоего лучшего друга Рудольфа. Всю ночь мы с ним вспоминали о тебе. Так что утомленные, но счастливые, уснули с ним только под утро. Всю ночь мне снился ты, мой единственный... Нет. В прошлом письме, Коля, ты написал, что тебе дали 2 наряда вне очереди. Я рада, что вас там наряжают. И теперь тебя ждут очки. Коленька, что случилось с твоим зрением? До армии ты прекрасно видел. Вот и Рудольф волнуется. Он вчера, как обычно, навещал меня, чтобы поболтать о тебе. Проболтали мы с ним всю ночь. Рудольф, мой лучший друг, понимаете? Так что утомленные, но счастливые, уснули мы только под утро. Мы с Рудольфом долго думали, что подарить тебе к Новому году. И написали тебе вот эти стихи. Пока связист мотал катушку, танкист любил его подружку. Хорошо. Есть продолжение? Связист катушку домотает, танкисту дуло обломает. Мы с Рудольфом читали эти стихи всю ночь. Не уставшие, но счастливые. Уснули только под вечер. Всю ночь во сне мы видели тебя. Ведь я тебя ждала, жду и буду ждать, когда ты приедешь на нашу свадьбу свидетелем. Рудольф тебе в часть письмо написал. Попросил у Деда Мороза, чтобы он подарил тебе много-много нарядов вне очереди. И чтобы для тебя передали твою любимую строевую песню. Целую, твоя Зина. Потанцуем. Он вас носит плечом.